Давай подойдем к лесу. А вот куда мы тут снимем? А я увидел к этих. Ай-яй. Эй! Вау! Эй! Приветики! А я как вошел? Мы уже начинаем идти прямо в глубокий лес. Здесь деревья. Можешь чуть побегать. А, Тима! Тима! Тим! Тима! Тима! Игрешек! Игрешек мой! Нет. Прохладненько, солнышко светит, снежок. Салат, если он не занят, там сейчас все-таки ветки не будет. Там сейчас все будет по фэншуй. По фэншуй, да. Да вряд ли кто-нибудь займет. Мне кажется, все должны были в субботу занимать, а в воскресенье все отдыхают. Ага. Побежали в песика! Стоп! Давай в другую сторону. Пойдем. Кто тебя там зовет? Вот это называется охотничий пес. В лесу-то он охотничий. А вот дома он ниже травы, тише воды. Спит на кроватке дома. А в лесу отгуливает свое бешенство. О, какой важный весь. Какой весь важный. Ох, какой он такой крутой пес. Ничего не боится. Побежали! Стоп! Вау! Красиво! У нас тут травка вот зеленая. Ну, хорошо, хоть снег насыпал. За это спасибо природе. Ну вот так вот как-то у нас все. Да вроде никого. А сам шалаш-то где? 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 Не понял. Я не вижу. Он зеленый, блин, из веток сливается. Тим, давай след, ищи шалаш. А, вон он, да вроде никого. Вон как красавец стоит шалаш. Тим, погодь. Погодь меня. Меня погодь. Тимусь, нам несут. Пошли. Тимка. Тимофей. Лайкин. Снежная морда. Вот, прибыли на место. Пустой. Тимуся, не обалдел? Пойдем. Шалашик, да, шалашик. О, какой огроменный. Сейчас вовнутрь зайдем. Не, ничего. Нету. Иди ко мне, а. Тимусь, пойдем в шалаш. Пусто. Тимусь,
Топорик? Да вроде безветренно здесь. Отлично. Смотри. Иди сюда. Тимусь, пойдем. Сейчас мы тебе другую рулеточку дадим. Тут, вот ты тут разгуляешься. Тим, ты постоять можешь на месте? Хоть секундочку. Иди ко мне, я тебя поймаю. Да стой же ты. Опа. Опа. Поймал. Несу. Бежим. Опа. Фух. Донес. Ну вот туда сама ходите, сейчас разведите сразу. Пошли салат. Разводим костерок. Пусть пока шалашки побудет. Он бежит пока. Нет, Тим, отойди от костра. Ай-яй. Чего ты? Иди сюда. Что там? Пошел огонек. Пока только хвоинки горят. Ну, сейчас разожжется. Сейчас до веток дойдет. Горение. Подними их. Тимочка, иди ко мне сюда. Тимон. Так интересно за огнем наблюдать, как Да, горит. Тимон хороший, иди сюда. Тима, Сейчас будет такой костерок, сосисочки будем жарить. иди сюда. Жалко, что через камеру не передать все этот запах, этот вкус сосисочек. Вот. Это приятное ощущение. Да. Да. Только так на его увидеть. Что, еще газовую горелочку с собой взяли. Дома пробовали, на природе опробуем. Вот. Бесстрашный пес идет. Все нипочем. Мне кажется, если его как овечку так на колышек поставить, он его выдернет. Этот колышек. Иди сюда. Что-то не хочется пока разгораться. О. Так, сейчас возьмем веточку, так просто ради прикола зажигаем. Оп. Стоп, я же забыл, да, точно. Ни у кого бумажки никакой нет. Слава, подержи пинку, я не девочка. Кому? Ну давай. Че? Он палку там гигантскую кушает. Чего? Да я ничего не имею против, пусть кушают. Развиваться будет, да, Тим? Не мозгами, а зубами. Хорошее местечко здесь, да? Отлично. Да и с домом рядом. Да. Тимыч, Тим. Хлебушек. Сейчас пойдет. Ага, он пошел. Сейчас я суки подломлю. Можно мне попробовать что-нибудь порубить? Потом Да. ну, 7 топоров нужно. Сейчас мы тут все выложим. А это что? Это масло. Масло? Да. А он где есть? А его, наверное, никто не взял топор? Нет. Мы взяли. А, он не сидишь. Тимка, съел хлеб? Нет? Саныкал? Вот это был бы прикол, если бы А? забыли. Умный. Да это ему
понял, что это ему на целый пикник. Аккуратнее. Держи. Да, сейчас я отрублю веточку, огонь разведем. Что там потухло? Там уже все потухло, не волнуйся. О, мама идет с водичкой. Да тут... Мама, нам как раз еще одних рук не хватает, чтобы Тимона держать. Этот вон черный хлеб себе заныкал. Папа ему дал. Вот туда сныкал себе его. На. Сейчас, да. Можешь тебе. Вау. Ты хочешь Тимон взять? На тебе палочку. На. Нет, Максим, не надо. Чего? Ну не надо, Он это пробить. острый всё, парни. Топор это просто такая, не игрушка. На, возьми мне, отрежь палочку. Какой? Сейчас покажу. Вот это. Большой? Нет, тоненькую, которая. А, тоненькую? Ага, вот это. Спасибо. Топор. Печь. Маленький, легенький просто. Ага. Прекрасно. Проверим горелочку на улице. Сейчас топорик положим. Пойду пока чайничек достану. Достанем. Он что-то вылезет. Ага, вот он. Вот наш экстра чайничек для походов, пикников. Ну, фастифон, фастифон. Мы любим фастифон. Сейчас, Сенечка, сразу убираем на место все. Так, Сейчас зажжем, ну давай. чтобы горело. Отлично, пошел огонек. А я уже кухня. Водичка капает. Вот чайку сейчас. Чаек с травами. Я говорю, чаек с травами вкусный. Закинем. О, прям там? Конечно. Хороший чаек. Это ж крымский вот этот, да, у нас? Сейчас разожжем, ничего. Крымский хороший он. Вот так. О, чаек тут на подходе. Где-то ложечка у нас тут есть. Где у нас ложечка? С травами чай. Очень вкусный. Столетничек, зверобой, мята. Цветочки с гор. Вкуснятина. В лесу да чайничек. Где наши кружечки? Так. Ничего, вот постелить только с собой не взяли. Это, конечно, плохо. Надо было взять, постелить бы что-нибудь. Чайничек. Ты куртку не спали себя. Я не нашел какой. Чай делать с сахаром будете, парни? Да, буду. Ты будешь, Максюш, чай? Да.
Ай, зря. Пока не хочу. Ну, потом еще один сделаем. Ничего страшного. Опа. Славку можешь забирать? Что? Да. Он с сахаром уже? С сахарком, конечно. Разбавленный? Нет, Нет. он сейчас А он сейчас остынет, хорошо будет. Ой, не попало. Тимыч тоже у нас там занялся. О, Тимон там вообще. О, смотри. Нет, не смотри, смотри. Да? Вон, глянь, смотри. Ну. Проваливайся. Ага, смотри. такие места открыты. Ну, давай. Ты дышь Подожди. за отдых. Кипяток. О, хорошая. Если его присылаешь, я твой инстаграм складываю. А? Присылаешь твой инстаграм. Красота. Красота. Слушай, Саша, так хорошо в лесу, ветра нету. Тепло. Я не сильно сластил. Попробуй. Очень вкусная. Вернее, ее совсем с сахаром. Ну, вот все-таки с травами самый лучший чай. А там нету больше, наверное, у нас. Да? Да, там же у нас на 2 А кружечки. там еще Не, нет, там есть еще. Мне хватит. Есть. Сейчас крышка отлетит. А я ее пальчиком дерну. Да? Прям хочешь? Вот, пока костер разводили, уже чай скипятили. Уже Вон, напились глянь. чая, сейчас пойдем домой. Ой, какая крошечка горячая. Ой. Не, а вот здесь, а вот здесь хорошо. Ну здесь, да, не, я нормально. Смотри, как я на дырочки сделала. Что там? Дырочки в снегу. Смотри, как я снегу. Вот, видишь? Заодно и уроки физики. О, смотри, уже наклонилась круто. О, какая ям. Тимыч, ты занялся, ты хлебушек съел свой, Тимуль? Ты ж, господи, тут же елка какая вкусная, а? Скажи, пап, какая елка вкусная, с ума сойти, хлеб не надо. Да? Ой, вкуснейшая елка. Занялся елочкой какой. Сколько сучков-то здесь, сколько? 1, 2, 3, пока все съешь. О. Ваш комментарий, мам? Отлично. Отлично, вот прям вот просто отлично, да? Да, это замечательный отдых. Замечательный. Шалашку у нас здесь какой хороший, добрые люди построили. Молодцы какие. Вот все можно сделать. Немножко желания и не гадить после этого. Вот, видно, кто-то еще был. Кто-то еще был, прилепили. Что здесь у нас? Спасибо написали. Вот это да. Вот если бы все такими были, было бы очень здорово. Так, я вот сюда прям вылезу. Когда было, мне вообще не... Когда вообще ничего плохого не было. Да, все правильно. И самое главное, Был бы вкусный чаек. самый главный вкусный чаек. Сейчас мы добавим еще немножко, еще закипятим. Колбаска там, лучок еще есть. Это наше счастье. Давай достанем эту самую сковородочку. Чайничек пока отставим. А вы что, пожарите? А мы пожарим ее сейчас, конечно. Слав, да, там маслица где-то есть. Маслица? На столе стоит. Да. Вот. Чайник вот сюда пока поставим. На топор. Ну, как удобно на дерево прям ставить. Папа, Да. хочешь костерок залить? Ты не лезь туда, Тим. Обожжешься. Да, вот он еще. Маслица сейчас Ой, замастырим Тимка, немножко. смотри. О, Тима, это мои перчатки, это не краковская колбаса. а с лучком сейчас замастырим. Ну да. Там тарелочки есть еще вам с Максом. так, все, я все порезала. Я лучок. Тут ложечка где-то была, я мешал ей. Где? Подожди сейчас.
С лучком сейчас сделаем. Колбасочки зажарим сейчас. Красота. Вот. Ветерок, ветрозащиту надо взять к ней. Потому что ветерок дует. Это, конечно, не очень хорошо. Как она будет выглядеть в этом? Она так вот вокруг ставится, такая алюминиевая. Готовить не мешает. Нет. Вот ты, как правило, ставишь у нее, значит, вот 3 стороны получается закрыты, вот так вот. А здесь есть подход. Тимоныч пришел. Пришел, да? Колбаски, скажи мне, тут. Вкуснейший. Во. И колбаски сейчас закинем. Да, вот жалко, запах, конечно, не передается через камеру. Обидно. Да. Так, не почистили, да? Ну, ладно, Не почистили. Но она в натуральной оболочке, но все равно. Я ее уже съел с оболочки. Да? Мама не спала. На, мой хороший, на. Вкуснятина. Еще осталось хлеб пожарить. Сейчас мы все это Хлеб делаем. жарится только на костре. Ну, сейчас разведем. Ну, костер уже сдох. Вот. Ну, колбаску парень ждет. А у нас все никак тут, да? Колбаску хочу. Горячо. Отнеси ее туда подальше. Тима, А. Достань, парень, тарелочки. А я вот как раз. С лучком. И с лучком. Да. Холодный воздух. На рыбалке тяжело будет. Ух, парни, простая еда, но будет вкуснотища. Будет вкуснотища просто. Ну, подальше отойдите, да, чтобы не пропахнуть. Так. Ребяткам колбаски. А здесь ничего выкидывать не будем. Здесь мы сейчас хлебушек зажарим еще на лучке. Маслица вольем немножко еще. Еще немножко маслица. Сейчас такой хлебушек сделаем вкусный. Вот. По кусочку черного хлебушка. Вкуснейшего. Сейчас прям вот так положим вот сюда. В лучок. Угу. Сейчас он будет замечательный. Вот так, да. Можно еще маслица влить. Сейчас будете лопать. Ну, порежь колбаски я закину. Простая еда, да. А на воздухе так оно все вкусно. На воздухе вообще всегда. А вот сейчас с лучком и после колбаски прям сейчас вот обжарю вот так вот хлебушек. Красота будет, какой получится. Вау. А тут одним хлебом сыт будешь. А еще после колбаски там прям запеченный будет. Тима, там горячо, аккуратней. Тут самый стол, да? Тима, Тима, иди ко мне. Иди, дружище. Иди. Парень такой замечательный. Бери вилочку. А где еще? Вон там есть. Ну, пока больше ничего нету. Ешь. Вот. Это как сосиска. Ах, с лучком-то, а. Ах, с лучком-то какой. Опа.
Так, я все порезала, на вторую. Это моя? Да. Где вилочки? О, а ты лучше не садись, пух замерз. Ты постой вот сюда, вот поставь себе тарелочку. Да. И лопай. Да, пацаны вон уже краковскую колбаску уминают. Вкусно? Просто тает. Вот. Тает во рту. Ой, иди. Да, конечно, он лупит. Ты больше нас уже съел, дружище. Лупишь и лупишь, дай там ложечку. На ложечку. Давай в самый крайний. Сейчас. Горячо. Ну что, Максик, вкусно? Точно? О, какой хлебушек получился. Хлебушек надо? Вываливай колбаску сверху, прям сюда. Прям сюда вместе с лучком. Сейчас подгорит хлеб-то. Нормально, нормально, ничего там не появилось. Я его достану. Спасибо. Заточил. Уже? Да, вот так. Сейчас мы хлебушку потом достанем. А лучок сверху, ага. А, Согласна? нет, все вкуснее краковской колбасы, мне кажется, вообще ничего не придумал. Только украинскую. Вот если еще украинскую, да, сравнить, это да. Вот, сейчас здесь как раз обгорится. Обгорится. И, Что дать? и мы уж тогда это самое, сосисочку пожарим. Вкуснейших. Да. Сосисочку пожарим. Сейчас подымим. Искрили-то. Подымим немножко. Ну, что пригодится? Ну все уже. Елки-иголки, да? Сейчас хлебушек достанем отсюда. О, горячо. Ой, какой румяный. Опа. О. И колбаску сейчас зажарим до конца. Красота. Красота. Сейчас мы еще можем маслица сюда подлить немножечко. Зажарилось все это дело. О. О. С лучком. С лучком. Давай туда. Подложу туда. Горяченькой. Слав, поставь чайничек, пожалуйста. На. Бери хлебушка. Попробуй. И с колбаской. Это дело. Это дело. Дело? Ну вот. Давай поставим. Такой вкус, как будто его чесноком. Чесноком, да? Угу. Ну вот, сейчас чайничек закипятим. Ну вот, нормально, горелочка ровно работает уже. Ветрозащиту, конечно, надо. Давай еще подольем. Сейчас всем чайку. Максюш, чайку, да? Ага. Сейчас заварим. Еще засыпем чайку. Чайку засыпем мы сейчас. Водички сейчас. Она холодная, Зань. Давай лучше теплый чай. Ну, чайку вот сюда засыпем. Угу. Вот такой с травами, да. Очень вкусный. Выдержанный, да? С 17-го года чай. С Крыма привезли. Ну, очень вкусный. Очень вкусный. Так. Мама наша тут вкуснятинку ест. Мне говорят, ты вот это отдавай. Ага, да. А я сама. Тебя снимать, Максюш вот здесь у костерка сидит. Ой, какая красота. Вот так вот. Здорово же.
Словец лупит краковскую колбасу. Надо пенку было с собой. Пенку нарезать надо из коврика, из туристического, вот из этого. И сделать. Очень хорошо будет. Все пределы, все лопают. Тимка там перепадает. Мне кажется, Тимка больше всех нас колбасы съел, пока мы готовили. Слав, сделай маме бутербродик вот из того хлебушка. Можно супер попрошать. Можно, да, я вот это доем? Привет. Да, мама. О, все. Простейшая еда. Вкуснятина. И лучку, да? Куда он побежит? Он сейчас к дереву привязали. Собаку, скажет, к костру не пускают. К столу не пускают. Что же это такое? Перебежите поближе к дереву. Я сейчас достану все сам. Пожалуйста.